Итак, всем привет. С вами я, Рэвчик Плей 2. И я хочу в метели получить маску кролика. Да. Маску кролика. Я ее того не получил. У меня есть только вот эти две. Ну, логично, я только начал в метель играть. И еще, хотите, я буду проходить все главы и получать маску рыбака. Тогда набираем 10 лайков. И я это делаю. Но я хочу маску злого Санты. Ладно, выбрать. Ладно, погнали. Ой, я вообще в Метель 2 хочу. Я вообще хочу следить за разработкой Метели 2. Мне это не нужно. Фух. Мы тут открываем. А, нет, точно. Давайте возьмем молоточек, если найдем его. Ну, ага, вижу. Что тут? Ну, здесь ничего. В принципе, что-то должно быть. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Фух, ушли. То есть ушел он. Один 32. Так, открываем дверку и идем. Смотрим, ванная, ничего нет. Прям ничего. Так. И что-то, ага, шпилька, логично. Почти всегда там спавнится. Во, логично. Так, мне нужна часть кирки. Я не знаю, где она. Дайте подумать. Где может быть эта часть кирки, часть кирки? Ладно, давайте. Твою же мать. Так, отверточка. Наверное, в крышке наверное, это в унитазе есть. Кирка, ну как сказать, в унитазе. Блин. Ладно. Так, все, есть. Ушел. Мы открываем дверь. Какие мы? То есть мы. Ладно, откручиваем, да, часть кирки, логично. И надо собрать кирку. Там есть кирка. Там. Зовем еще раз. Отлично. О, пришел наш дядя, отнес вот эту фигню. Да что тут может быть не так? Ты чё, слепой? Видимо, показалось. Ага, показалось, конечно. Угу. Конечно, разбивание может показаться. Это что такое? Это также, ну, это логично. Нифига, конечно, не логично, ну ладно. А почему болторезом мы цепь перерезаем? Дверной засов. Ну все, наконец-то. Наконец-то я готов к этому тупому побегу. Дверной засов поставили. Все.
Ах. Давай быстрее, лифт. Давай, быстрее. Вот, тебе даже Алан говорит. Давай быстрее. Ах. Ладно. Ждем. Не открою. Наконец-то. Где ты, черт возьми? Нигде. 4. Так, 4. Дальше что? Вон она, маска кролика лежит наша. Сладенькая. 6. 4, 6. 46, короче. Здорово, дядя. Такой милый. Ладно, нам не до этого. Прям на вышку. На вышку. Чтобы посмотреть последнюю цифру. Нет, здесь рыбка, кстати. Так, 60. Ой. 46, 3. 443. Ой, 463. Боже. Какой Егор, блин? У меня там дети на улице. 463. Все, ура. Ура, ура, ура. Я зайти не могу. Ура, получена маска кролика. Именно в этой клетке мы сидим в главе Юджина. Ладно, идем. Блин. Гравитация! Вы сбежали от маньяка. Так, время прохождения 7:50. Нормально. Почти 8 минут. А хотите, чтобы я попробовала сыграть в метель в скулбоя? Это будет имбово. Наберем тогда для этого 2 лайка. Я попробую это пройти. Хотя она там тоже она там только демо-версия. Ну ладно. Всем. Нет, я хочу посмотреть. Еще одна штучка. Короче, я хочу проверить, что будет, если, когда мы вызовем Фрэнка, ну, маньяка, и он к нам придет, но мы будем с открытой клеткой. Он, наверное, нас поймает, но хочу проверить. Все, мы тут. Давайте даже ничего не будем делать. Просто сейчас быстренько. Где? Главное, чтобы он не Погнали. заметил, что я не зал. Ждем. Он 100%, наверное, нас поймает. Думал, я не замечу открытую клетку на твоей... Думал, я не замечу открытую клетку. Может, так скажет? Ай. Пон. Ай. Понятно. Ладно. Всем точно тогда пока.